Ой, дорогие мои, родные все, близкие, девочки мои, Леночка, Вика, внученька, Вероничка. Привет вам с Ухлидара, города героя. Ой, живо здоровы. Видите, все нормально у нас. Не переживайте. Вероничка, Иришке, передай большой привет скажи, что я ее очень-очень люблю. И пусть свяжется с Серафимом. Я знаю, он переживает. Я не могу связаться даже по водофону ни с кем. И если можно, передай подруге моей, Танюшке Ивановой, которая в библиотеке работает там на 3-4, что я жива-здорова, они тоже номера поменялись, связаться тоже нет возможности. Ну, в общем, живы-здоровы, нормально все, желаем вам там всего самого, всем желаем мира, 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 еще раз мира. Ой, обнимаем, любим и ждем встречи.